Валентина Шкурко і Тетяна Конакова це а, старші викладачі кафедри дизайну Запорізького факультету Київського національного університету мистецтва мистецтв нашій студії сьогодні ці а, дві чарівні понянки а, через те, що Ну, от вони ж чимось займаються з дітьми, да? вони дизайн вивчають, дизайн зачіски, дизайн одягу. І потім ці діти наприкінці року показують те, чому вони навчилися, пишуть там дипломні, вони не пишуть дипломні роботи, вони їх створюють, власноруч. руч. Вони а... пишуть, мабуть, також, так? Да? Описують, Піс. описують Піс. потім, але найголовніше, от, ну, мені здається, найскладніше, бо написати можна що завгодно, але потім, по тому, що ти написав, створити дійсно певну колекцію чи міні-колекцію, чи, хоча б зачіску, це набагато важче. Ну якщо говорити про цьогорічний випускний і про цьогорічні роботи, які були представлені вашими вихованцями, вашими студентами, наскільки вони гідні, ну не знаю, там Ukrainian Fashion Week? Ukrainian Fashion Days. Ну, я могу сказать о своих детках, я их так называю, потому что это частичка моего сердца, частичка моей души, когда вы вот, сделаешь выпуск, то отрываешь от себя этот кусочек, которому отдал много, пять ну, лет, пять лет учебы. Да, конечно, пятый курс показывает очень интересные дизайнерские решения. У меня есть студенты, которые на международных конкурсах, вот в Киеве фестиваль каждый год проходит, и второе, и третье место занимали именно в Киеве. Это международный фестиваль дизайна там проходит. Вот такие есть успехи. Есть выпускница, которая заняла первое место здесь у нас э, в Запорожье. Э, случайные свидетели есть такой местный Защит, у нас да. Да, местный конкурс там, или фестиваль, как его называют. Вот. Ну, есть студенты, которые в Москве участвовали э, в конкурсах у Вячеслава Зайцева. Света Монтак, у нее есть такая здесь студия в городе, знаменитая достаточно. То есть успехи большие, хорошие, приятные успехи. И когда я вижу эту информацию, мне, мне просто э, распирает, потому что мне очень приятно, что мои детки достигают таких успехов. Я думаю, что мы скоро их увидим, где-то там дальше на Ukrainian Fashion Week, и, может быть, еще дальше, потому что хотят некоторые продолжить учебу за границей. И, конечно, стремятся в столицу сначала, в столицу Украины, как... Такий шаг зробити далі дальше, дальше, шаг шах розвиття, тому що це як відправна точка. но ми не сидим на місці, ми працюємо, ми не спимо, ми рухаємося. Я думаю, що з є у нас видят. певні фотографії з цьогорічного випуску. Да. Я думаю, що зараз просто наші глядачі глядачі зможуть за ними спостерігати. Хоча знов ж таки от, пані Тетяну за одягом все зрозуміло більш-менш там можна внести щось нове там цього року зробити там спідницю кльош, наступного року зробити. Міні-якусь квадратну чи там у вигляді бочечки. Що робити з зачіскою? Ну, тому що ну, в моєму уявленні, я думаю, що в уявленні більшості жінок і взагалі людей зачіска це те, що мало змінюється час від часу. Вы знаете, в любом случае есть стандарты, есть классика, на основе которой мы и, можно так сказать, где-то обновляем, где-то что-то вносим, где-то на самом деле сами студенты разрабатывают. В любом случае, ну, самостоятельно где-то мысль, идея возникает, но без истории, без прошлого, без вот этого времени, которое есть нашей основой, студентам, конечно, наверное, будет бы, было бы нелегко. Но на самом деле наш университет наша, можно так сказать, подготовка студентов к тому, чтобы разрабатывать какие-то новые идеи, новые мысли. Мы точно так же, как и с нашей коллегой, мы сотрудничаем, потому что прическа – это малость. Мы в основном больше работаем над образами. Соответственно, эти образы, конечно же, мы, вот, можно так сказать, вносим в жизнь, вносим в мир, участвуя точно так же в очень интересных мероприятиях, как конкурсы, чемпионаты, где наши студенты точно так же, вот буквально в этом году студент нашего второго курса, буквально второго курса заняла первое место, поэтому нам это очень приятно. Самое, знаете, хотелось бы, чтобы вообще будущее, можно так сказать, творческие люди что-то вносили новенькое, что-то интересное, что-то свое. Потому що ну не хотілося б останавлюватися на одному. Це що та стандартне і такого хочеться такого не обичного, такого таки інтересного. Студенти... Це проблема величезна, да. тому що раніше, якщо говорити там про історичні епохи, то там можна приблизно відстежити, де була одна історична епоха за костюмом за зачіскою, а потім одна епоха закінчується, починається і інша. Ну більш-менш все зрозуміло. Були кріноліни, не стало крінолінів. Там були зачіски пишні високі. Не стало такий зачісок в сучасному світі. Ти вдягнеш кріноліни, то тебе будуть нормально ставитися і думати, що це нормально. хотів сьогодні велику зачіску зробив, поруку, вдягнув так само ну, нормально. Є якісь, я не знаю, норм, можна сьогодні стати законодавцем образу і е, перетворити цей образ на норму. Не, ну, без сомнення, де думаю, що це реально, це можливо. Єдине, що може бути, знаєте. наш вот наш народ да, наш люд общество, да, наше общество, да? общество не всегда готовы принять то, что бы хотелось бы внести на самом деле если честно то вот устали от скучности от обыденности вот повседневности хочется вот что-то яркого что-то необычного потому что настроение тогда меняется когда видишь вот да на самом деле есть люди которые вот чем-то отличаются они хотят вот выделить себя из общества и смотришь, как это радует глаз Хочется, чтобы вот такое окружало более Поэтому я думаю, что это возможно, это реально И это, наверное, в перспективе и будет все равно когда-то И мы всегда... Я всегда говорю, что задача вот моя, наших, моих коллег Не состоит в том, чтобы выпустить, например, профессиональную швью-мотористку из, из стен вуза То есть у меня спрашивают, а вот они умеют шить? Да, они шьют сами нет у нас задачи выпустить профессионального парикмахера Ну, в узком понимании этого Мы выпускаем дизайнера Дизайн, это, я детям говорю, звучит гордо И там есть несколько складовых, которым, главным которым является креативность мышления Понимаете? Умение преподнести, найти и преподнести это что-то новое, вынести это зрителю Понимаете? Вот эту креативность, эту какие-то ноу-хау мы всегда, всегда требуем у своих студентов. На всех защитах главный вопрос: что нового ты внес, что необычного ты внес? Ну, я думаю, что у вас есть там фотографии наших работ. Я думаю, ну, что мы... мы еще не один раз увидим, э, будем у вас в гостях, возможно, придем с нашими студентами. Ну, вот. Им да. вдается еще року вносить, это еще есть новое. Ну, конечно, у них же есть курсовые, каждый, каждый семестр заканчивается курсовой работой. Если младшие курсы делают там, единичные модели курсовые задания, то старшие курсы уже идут на мини-коллекцию. Вот от пяти до от трех до пяти моделей. Вот четвертый пятый курс это идут от трех до пяти моделей, кто-то по возможности и больше делает. Но они настолько все э, нестандартные, настолько они трудоемкие, они находят технологические какие-то инновации выполнения, они находят инновации формы образования в той же конструкции. Поэтому вот, хочешь не хочешь, но нужно изучать и знать все, понимаете, и технологию, и конструкцию, и историю, кос Стюма однозначно, так же как прически. Мені так, Антонна, та кастую причоски. Колись Марія Антоне до Я тут бачу в тому сказати? всьому сексизм, тому що я бачив, дивився тільки що фотографії, а купа безліч просто жіночих різних образів. Мені цікаво, а займаються взагалі люди, якось намагаються створити якийсь чоловічий образ. Петрович, а якщо тобі створити чоловічий образ, ти, Н ти будеш носити? Я тебе сорочку просила вдягати на ефір скільки разів. Я тебе брюки просила вдягати, просила. Я тебе те просила, те просила. Ну, стильне, а ти мені що цікаво. кажеш? Мені незручно. Я пропоную взагалі не чоловіків чоловічі. не звертати увагу. Да? Бо вони образ. ж не будуть це носити. Все-таки, ну ти також не будеш носити. Я бачив там такі образ. Я ти можу. в маршрутку з ним не зайдеш, розумієш? О, Тому що зачепишся головою. Ні, це, це ж колекційний округний образ. Це буде цинічне. Я тут кажу, що є. каких чудовищ, створили вот чудовища? Да, чудовичек. Ну, для... Вот у нас девочка в прошлом году, четвертый курс на бакалавра защищалась, у нее была такая парный выход мужчин, юношей, да. Она делала, ну, скажем, претапорте образы. прет-а-порте это одежда готовая к носке. То есть действительно можно было одеть и идти. И сейчас это носит, эти два пиджак носит один папа, другой ее брат. Вот. Ну, Всім це понравилось, і всі мальчики в університеті почали мерить, тому що ми искали, на ком это показати на защите. Понимаете? То есть, работают, конечно. Проблема в тому, що немає хлопців, які погодяться, щоб з ними щось зробили, зробили їм якийсь образ. Ні, просто хлопці не є аудиторії. Розумієш. Так, я ще, раз, я ще раз питаю. Тобто немає фактично добровольців, людей, які хочуть себе пожертвувати під образ. Нет, так? ні, ми знаходимо добровольців, У нас був один такий доброволець, по-моєму, вони ще високий очень мальчик и я помню в прошлом году пятикурсница ну очень нетрадиционное решение на него так сказать мы его уговорили отдели но он как бы не сильно и сопротивлялся ему было это очень интересно То ось вот я не знаю, попали ли эти фотографии, в ваш mm -hmm. видеоролик, но я думаю, что мы вам ещё их найдём и ещё не раз покажем, потому что у нас есть очень-очень нетрадиционные решения. Прочего там ещё просто вам вам всё это не потрібно, тому чого для вас створювати, ну, ви не, на... не будете це робити. Ви не будете це носити. Мы раз проговорили про то, что это не подій, не образ, а розумієш, для того, щоб на подіум вийти Нет, і по показати. И вот что я вам сказала, биджаки. Да, були пиджаки, да у них были интересные конструктивные решения, девочка. нашла может быть не так не там находилась застежка где ее вы ее привыкли mm -hmm. может быть они были там как-то по-другому там э, расположены но были очень интересные я вам я могу вас познакомить с, с этой выпускницей Она в этом году выпустилась mm -hmm. может быть она станет вашим индивидуальным <с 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 здесь стилистом это я его знаю буду нас это пиджаки а там были не пиджаки там были такие как бы вот куртки кстати по мотивам французской революции вот вы говорили о Жозефине. там были по мотивам Французской революции. Нестандартные несколько цветовые, может быть, сочетания, может быть, какие-то там шарфы были яркенькие, но вот такие вот нетрадиционные решения, потому что наш народ привык традиционно одеваться. Тобто а чоловіки тим просто, більше. просто якщо розуміти, якщо є образ, так і ми бачили по фотографіях, тобто образ це обов'язково жінка. І обов в більшості, в більшості, е, ну ми собі так десь підсвідомо. Тобто там був по моєму одна фо одна фотографія хлопця з в образі. І тому мені стало цікаво, чи це просто дівчата не хочуть там витрачатися на хлопців, тому що хлопці там особливо не цікавляться цим, чи можливо жертв немає, чому така не така перевага. новое да, направление, да. вы понимаете, что мы работаем, когда в учебном процессе, мы работаем и с мужской одеждой, мы работаем с детской одеждой, то есть каждый курс имеет свое курсовое задание, да, они это, это пробуют, ну, то, к чему у человека больше лежит душа, к чему интерес, потому что все-таки мужская одежда, муж, даже изготовление мужского костюма, там, мужского пальто, там, оно требует более технологической четкости, какой-то особенности, да. Ну там є свої там, такі особенности. Ну ведь э, можна работать в более легкі одежде, да то є есть, есть э, ну, і пляжні комплекти, і також дизайнери показують сірячікою. Так само да, да. просто да, на жінці да, можна да, зробити конечно. одне пасне червона, інша зелене. Це вже щось новеньке, а на тобі. Не, ну... Кажу, давай Приходите, я... мы сделаем. Зеленый и ружевый. Это же таки <свят> цикаво, это на самом деле важно с человеком работать, потому что тут меньше пола для разгона. Тут нужно находить какие-то древние <свят> детали. Ну, если вы отрастите волосы... Ну, да. не, оби... не, ну, не обязательно, достаточно вот этого материала, который мы видим. И я <свят> думаю, <свят> можно... Стал ну, я, я просто <свят> да, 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 да. говорю, то есть это несложно, это... Тем более у нас первые, вторые курсы как раз чаще всего работают именно с мужским потенциалом. Поэтому я думаю, что ну, просто... Да, будет? да, потому что... Да, кубики, сукина... кубики прессу сможете сделать ну, мне? Можно, да, да, да. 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 да, да. Поэтому я думаю, что проблем вот в этом вопросе нет. Во всяком случае на нашей э, кафедре, да, на нашем ну, что, -арт факультете. Включает, могут нарисовать. Да. Да, да, ли, да, ли, Петрович, да, да. Могут нарисовать. И, кстати, тоже у нас был в прошлом или позапрошлом году выпускник или пятикурсник, победитель на фестивале в Киеве Body Art. Так що є пожалуйста, ще, обращайтесь. Одна, ще одна проблема, чи ще один такий аспект, коли будь-який викладач вчить чомусь свого вихованця, він так чи інакше себе переносить на той матеріал. Бо коли ти там щось кроєш чи щось шиєш, так чи інакше ти підказуєш так, як би робив ти з цим важко боротися. Наскільки багато який відсоток от викладача у роботах студентів? Задача преподавателя подсказать свое видение в том, что студент хочет создать. То есть постараться дать ему подсказать какие-то технологические моменты обработки. Мы... Идеи а... можно подсказать идеи, что а... если ты зараз сюда спідницю с таким вот клином, то воно будет набагато краще. Да, да, такие моменты есть. И я не хочу сказать, что они от них отказываются. Они приходят к выводу: что: да, спасибо, что действительно вот, там, эти пропорции хороши. Да, вот, ну, для этого существует преподаватель. Мы все равно друг в друга проникаем. общаясь со студентом, это вот э такой вот э союз, понимаете? И э я всегда говорю, что мы должны работать в этой, этой команде, в команде обсуждать, говорить, даже самые сумасбродные идеи. Мы их произносим вслух, мы рисуем много эскизов, мы всегда обсуждаем в начале учебного вот дня все, что кто приносит из дома, какие-то идеи, ткани. Вот так вот все варимся в этом соку. Но э -э, они уже как бы на, даже на младших курсах я уже вижу, что у них вырабатывается свой творческий почерк, я уже без подписи могу сказать: чьи-то эскизы, чьи-то идеи. Да, то есть, мне даже на просмотрах не обязательно подписывать. Я вижу ру руку автора. У каждого своя графическая техника выполнения эскизов, естественно, в материале. Так За и так само Да, Точно так же абсолютно никаких вот из изменений. Единственное, что. Если, допустим, здесь я отрезал, то ну, единственное, что или склеить, при, пришить, там, не Ча знаю, там, шипи -шипи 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 -шипи. да, да, как -то. Здесь ситуация попроще. Если где-то что-то не получается, то мы понимаем, что рост волос, он не меняется, он в любом случае, там, две недели, месяц, есть шанс повторить. Но студентов все равно обучаем тому, чтобы в конечном итоге результат он видел, где-то мог исправлять, потому что чаще всего говорят, там, возьмите вот вот отрежьте, да, или там исправьте, откорректируйте. Конечно же хотелось бы, чтобы студент это делал сам, настоятельно. В конечном результате он это придет к этому решению сам и будет это делать как по минимуму. В конечном итоге станет хорошим профессионалом. Но наше присутствие, наша вот помощь, даже вот то, что где-то подсказал какую-то мысль. Ну, идею подал да, да. Да, да, студенту, очень хорошо, вот действительно, как Татьяна Сергеевна говорит, уже видишь, чья это работа. Чисто обычная стрижка, там или прическа, или какой-то элемент. Уже точно знаешь, кто это делал. И это очень-очень приятно. Майма, с вами попрощаться. Дякую вам, что завитали у гостей. Хай вам да, счастлива. и вам И вашим студентам да. так само. Мы ну, будем рады так, вас да, видеть. Вас отпускаем, mm -hmm. гостей отпускаем, глядачей еще не отпускаем, потому что на них чекает блок під назвою «Життя як життя», це телесеріал. Після нього наодинці з усіма говоримо про вільні стосунки.